Rusiyanın Xarici İşlər Naziri Sergey Lavrov ötən həftə Ermənistana gerçəkləşdirdiyi işgüzar səfərdən sonra Azərbaycana gələcək. Ermənipərəst mövqeydə olan Rusiyalı diplomatın Bakıya səfəri növbəti dəfə Azərbaycan cəmiyyətində qıcıq oyadıb. Belə ki, Yerevana səfər zamanı sözdə soyqırım abidəsinə çələng qoyan Lavrovun Bakıdan məhz ermənipərəst siyasətinə davam edəcəyinə, bu səfərin Azərbaycanın zərərinə nəticələnəcəyinə dair fikirlər səslənməkdədir. Azərbaycanın sabiq Xarici İşlər Naziri Tofiq Zülfüqarovun fikrincə isə Moskvadan kiminsə gəlib Azərbaycana nəyisə diktə edəcəyi fikrindən uzaq olmalıdır Azərbaycan cəmiyyəti. Azərbaycan əsgəri ölkənin suverenliyi və ərazi bütövlüyünü bərpa etdi və buna uyğun olaraq bu bölgədəki vəziyyətin inkişafı üçün həll edici komponent Azərbaycan Konstitusiyasında təsbit olunmuş suveren hüquqlarımızdır. Buna görə də Qarabağla bağlı imzalanan bəyanatda əks olunan hallar xaricində heç kimin suveren hüquqlarımıza müdaxilə etmək hüququ yoxdur. Bəzən Moskvadan kimsə gəlib bizə nə isə deyəcəyi, nə isə diktə edəcəyi ilə bağlı Azərbaycan cəmiyyəti çaxnaşma baş verir. Lavrovun və ya başqasının gəlib bizə bir şey söyləyəcəyi stereotipindən uzaq olmalıyıq. Biz bu müharibədə qələbə qazandığımızı, qalib olduğumuzu, Ermənistanın Azərbaycana silahlı təcavüzünə son qoyduğumuz fikrinə alışmalıyıq. Azərbaycan əskərinin qəhrəmanlığı, Azərbaycan dövlətinin qüvvəsi və qüdrəti nəticəsində ölkənin ərazi bütövlüyünü bərpa etdik və erməni təcavüzünə son verdik və buna uyğun olaraq Ermənistanla münasibətlərimiz iki dövlət arasında beynəlxalq hüququn norma və qaydalarına əsaslanan münaqişə sonrası qarşılıqlı münasibətlər kimi xarakterizə olunur, dedi sabiq XİM başçısı. Zülfüqarovun sözlərinə görə erməni təcavüzü sona çatdı, Ermənistan sərhədin digər tərəfində qaldı, lakin sürməramlı qüvvələrin məsuliyyət zonasında yaşayan erməni əhalisi ilə bağlı məsələlər hələ də qalmaqdadır. Bu ərazi Azərbaycanın suveren ərazisidir və Azərbaycan burada xüsusi bir statusun olmayacağını elan etdi. Bu ərazidə yaşayanlar Azərbaycan vətəndaşları olacaq və onların reinteqrasiya prosesi Rusiya və Türkiyənin köməyi ilə həyata keçirilir. Münaqişə bitdi, vasitəçilik yoxdur və kimsə bir şey desə qulaq verəcəyi, bizim işimizə yarayarsa, bizə uyğun olarsa söylənənləri diqqətə alacaq. Əks halda təşəkkür edib yaxşı yol deyəcəyik və salam, bu qədər, deyə qeyd etdi Tofiq Zülfüqarov. Вы знаете, мы немножко должны отойти от, скажем, такого стереотипа. Вот приедет Лавров, что-то нам скажет. Там Мария Захарова что-то сказала МИД России и так далее. Нам немножко надо воспринимать ситуацию с точки зрения того, что азербайджанский солдат восстановил суверенитет и территориальную целостность страны. И в соответствии с этим определяющим компонентом по развитию ситуации в этой зоне являются наши суверенные права, которые зафиксированы в нашей Конституции. Поэтому никто не имеет права вмешиваться в наши суверенные права, за исключением тех случаев, которых мы, так сказать, обговорили. Понимаете, вот у нас иногда мы как-то, вот кто-то из Москвы приедет, что-то скажет, ой, там, я не знаю, паника возникает и так далее. Нам надо уже привыкнуть к мысли того, что мы победили в этой войне. Что была это за война? Что это был за конфликт? Это была агрессия, вооруженная агрессия Республики Армения против Азербайджана. В результате героизма азербайджанского солдата, сил и мощи азербайджанского государства, мы восстановили территорию. Мы положили конец агрессии Республики Армения против Азербайджана. В соответствии с этим наши взаимоотношения с Арменией характеризуются таким понятием, как постконфликтное взаимодействие двух государств на основе норм и принципов международного права. Ну, например, мы можем обсуждать темы между собой о, скажем, элементах восстановления этой границы, да, вот, между государствами. Что мы и делаем? Скажем, координация тех или иных точек, то есть проводится
предварительная делимитация границ, скажем так. Да, еще что нас может успокоить? Ну, какие-то меры безопасности для этой границы. Согласованы. И с той стороны, и с нашей стороны. Третий компонент – это закрепленное заявление 10 ноября, где сказано о необходимости восстановления коммуникации, в частности, Загнезурского коридора. Это тоже является реализацией необходимости того, что или нет. Будет он или нет, в качестве обязательств Армении. Вот в рамках этого обсуждения мы должны обсуждать практические вопросы реализации создания этого коридора. Далее. Возникнет вопрос об контрибуции, потому что Армения осуществила агрессию против нас, нанесла нам ущерб. И поэтому контрибуция – это международная традиция, которая применяется в отношении агрессора, который несет военное поражение, и он должен выплатить компенсацию. В соответствии с этим, подсчет этой компенсации, как вы знаете, сумм, которые предполагаются, уже ведется международной комиссией. Далее. Итак, агрессии положим конец. Армения на той стороне границы. Осталось вопросы, связанные с армянским населением в зоне временного ответственности сил по поддержанию мира. Эта территория, суверенная территория Азербайджана. Азербайджан объявил о том, что там не будет какого-то особого статуса, там будет что? Там будут граждане Азербайджана, которые имеют те же права. Реинтеграция этих территорий осуществляется с помощью России и Турции, как я сказал. И сейчас этот процесс реинтеграции, он проходит вот таким образом. Поэтому что, кто нам может сказать, мы только должны рассматривать в этих рамках. Конфликт закончен. Конфликта нет. Раз конфликта, нет посредничества. А раз нет посредничества, за которым мы когда-то в 91 году обратились в ОБСЕ, ну, не получилось у них, они не смогли, да, там, помочь. Раз нет посредничества, так и все вопросы, которые к нам возникают, какие-то предложения, они проходят через понимание практики международных отношений. Вы что-то говорите, мы вас послушали. Если это нас устраивает, мы прислушаемся. Если не устраивает, спасибо, до свидания. Вот и все.